Тонкий запах высоты, тоньше, чем французские духи. Может, это озонослед? Нет, озонатор пробовали, нет. Больше похоже на кварц включенный, запах моря и свободы, водорослей сине-зеленых, йодом обогащенных. Запах белья на морозе, которое, высушив, заносишь, оно полностью не высыхает, тает. Запах елки под Новый год, что из леса отец несет, она еще вся в снегу, на самую морозную пору Новый год приходится, как водится, вся заснеженная, белая, даже кажется, воздух возле нее морозом дышит еще. Запах мороза под 60, когда туманом весь мир объят, даже солнце восход ненадолго, словно сквозь поволоку. Внезапно концентрация появляется, как картину всего мира видно. Измененное состояние сознания тогда бывают, к боли морозу бесчувственно, внутренне мудрено, только главное остается, с иллюзиями человек расстается.